Мир вам, друзья мои, мир вашему дому и вашим ближним. Эту встречу мы начнем с вопроса Светланы, которая спрашивает: если тяжелая продолжительная болезнь часто является повышенным испытанием, то имеет ли смысл с ней бороться? Всегда ли такая болезнь происходит под присмотром светлых сил? Может ли это испытание закончиться? Давайте посмотрим на затронутое в вопросе с такой стороны. Человек своей характерной ему жизнедеятельностью накапливает в своей душе в виде определенного рода информации какой-то чувственный опыт. Именно чувственный. Этот чувственный опыт способен задавать разной степени мотивацию, располагающую к тем или иным конкретным проявлениям. А вот в результате того, какие именно шаги и усилия вы станете позволять себе делать, неизбежно станет развиваться соответствующий ход событий, где для кого-то может становиться реальной вероятность какого-то заболевания. Как правило, вероятность тяжелого заболевания является следствием не только каких-то специфических проявлений, которые человек уперто делал в этой жизни, но и следствием какого-то опасного опыта, успевшего в значительной мере запечатлеться в его душе в период предыдущего воплощения. Такой запечатлеваемый вами опыт вы можете менять только сами. А так как такой опыт неизбежно задает определенную чувственную мотивацию, которой по своей воле вы, как правило, не склонны противостоять, возможность воплощаться в каждый последующий раз вам предопределяется специально. Предопределяется так, чтобы это оказалось для вас наиболее полезным. Для верующего такое обстоятельство может означать, что если он попал в какие-то сложные условия, то это однозначно может быть только как что-то поучительное для него, через что ему необходимо суметь не только обрести недостающую мудрость, но и правильным прохождением трудности повлиять на процесс нужного изменения запечатленного в душе опыта. Тело человека подобно инструменту, с помощью которого он не только имеет возможность интересно участвовать в изменении окружающей реальности, но и за которым следует правильно ухаживать и ценить. Если волею Бога дано это тело, то к этому надо отнестись с благодарностью. Есть мудрая поговорка: дареному коню в зубы не смотрят. И только беспросветное невежество может побудить к стремлению кардинально менять и использовать данное вам тело, тем самым демонстрируя, что вы не принимаете данное Богом для вашего блага. А ведь у такой демонстрации есть своя цена. И, смею уверять вас, эта цена однажды сильно расстроит таких демонстрантов. Но вы сами делаете выбор.
Так вот, если ваше тело подверглось тяжелому заболеванию, на вас будет продолжать лежать ответственность по уходу за ним. С уважением отнестись к телу, которое Отец Небесный вам дал, можно только лишь старательно ухаживая за ним. К ухаживанию относится не только стремление предпринимать какие-то физические усилия, но и стремление правильно менять свое отношение к происходящей реальности. Так как неправильные реакции на чувственном уровне неизбежно приводят к сбою в энергоинформационном поле физического организма. Это всегда приводит к ослаблению защитных свойств организма и началу каких-то отклонений, а затем и заболеваний. Отсюда борьба с болезнью может подразумевать не только какие-то вспомогательные усилия по укреплению физических возможностей, но и самое главное – усилия по изменению своего отношения к тому, что в данном случае будет вас расстраивать. Как из того, что уже происходит, так и из того, что может вспомниться. Помните всегда, пока вы живете, есть возможность что-то спасительно изменить. А это для верующего может означать не только стремление цепко держаться за данную жизнь, но и старание не создавать условия, способствующие сокращению времени длительности такой жизни. Учитывая заданные в вопросе нюансы, добавлю. Вам не надо беспокоиться о том, присматривают ли за вами некие светлые силы или нет. Вам должно быть достаточно того, что все происходящее с вами всегда будет видеть Отец Небесный. Не существует таких мгновений, когда вы можете выпасть из поля Его внимания. А закончиться испытание может только, когда вы достигли необходимых изменений. Было бы благоприятным вам всегда иметь в виду, если вы упорно отказываетесь что-то важное в себе менять в нужном направлении, испытания будут поочередно проявляться с повышающейся силой сложности. И сложный тип заболевания окажется неизбежным. Ну и в дополнение к ответу на заданный вопрос немного добавлю. Когда вы позволяете себе попадать в состояние депрессии, а это возможно только когда вы становитесь расположены видеть один негатив в происходящей реальности, то ваше жизненное проявление начинает становиться подобно деятельности болезнетворного вируса, так как энергоинформационное поле вокруг человека, который испытывает нескончаемое негодование, обиды, страхи, неизбежно приобретает деструктивные особенности. Такую негативность очень легко способен отметить любой соприкоснувшийся с таким несчастным. В условиях, когда количество таких несчастных станет превосходить допустимую для необходимого равновесия норму, неизбежно со стороны природы
будет проявлен какой-либо отклик. Призванный соответствующим образом воздействовать на такой негативный перегиб. И тогда вполне логичной становится гармоничная необходимость появления какого-то другого вируса, который станет прежде всего губителен для такого вашего вирусного проявления. Попробуйте обратить внимание на то состояние, в котором человек пребывал до своего заражения вирусом, все еще продолжающего буйствовать на планете. Эти состояния, как правило, будут прежде связаны с наличием множества негативных переживаний по разному поводу. А ведь пожилые люди, помимо того, что имеют значительно более уязвимую физиологию, как правило, в подавляющем большинстве, имеют очень большую предрасположенность негативно оценивать все происходящее. Если правильно не заниматься своим духовным воспитанием, такая негативная предрасположенность с возрастом будет только усиливаться. Теперь же вы вошли в однажды предсказанный вам период особых испытаний. И я лишь могу пожелать вам обратить пристальное внимание на истинные человеческие ценности, которые можно обозначить одним словом – человечность. Сейчас это сделать жизненно необходимо. Сделать это в период воистину апокалиптических испытаний, когда сами же люди по великому невежеству своему как раз и будут создателями таких предсказанных вам однажды величайших трудностей. Варварская дикость и невежество, масштабное отсутствие здравомыслия и объективных оценок – вот знамя, которое сейчас будут пробовать утвердить над человеческой цивилизацией. Но над теми, кто такое будет утверждать, есть другая сила, о которой горе-утверждатели имеют ложное представление. И это их роковая ошибка. Ну а теперь можем успеть затронуть и еще один интересный ваш вопрос. Его задает Михаил. В древних философских традициях противоположные начала не могут существовать и развиваться друг без друга. Инь не может без янь, свет не может существовать без тьмы. И получается, что добро не может существовать без зла, что зло необходимо для существования добра. Этот вопрос напомнил мне первый период 90-х годов, когда мне приходилось проводить очень много всевозможных встреч с разного рода увлеченными людьми.
Люди испытывали ярко выраженную большую заинтересованность обращать внимание на всякую информацию, которая носила эзотерический, мистический и религиозный характер. В тот период времени можно было повсеместно встретить тех, кто с горящими глазами стремились демонстрировать литературу всевозможных учений. Никто никого за это не преследовал, а поэтому в любом месте можно было встретить все, что угодно. В тот период я не раз встречал тех, кто проговаривал именно то, что сейчас было выражено в вопросе. И среди таких людей чаще были те, кто открыто демонстрировал свою приверженность к сатанизму. Именно на основе такой, как может показаться, логической цепочки, они были твердо убеждены, что зло является жизненной необходимостью. Думаю, что многие все еще продолжают так смотреть на происходящую реальность. Логическая цепочка интересна, когда она основана на сопоставлении каких-то реально существующих фактов. Но каковы реальные факты, которые касаются того, что подразумевается под злом? Когда идет разговор о неизбежном сосуществовании отрицательной энергии и положительной, о существовании света и тьмы, о таких категориях, как инь и янь, то это разговор об особенностях, лежащих в основе всего мира материи. Особенности, которые неизменно будут существовать вечно. При этом надо особо подчеркнуть, ни один из этих двух противоположностей сам по себе не носит деструктивный характер. Если выразиться практичными, понятными вам определениями, то это все одно, как взглянуть на сосуществование мужского и женского начала. Две противоположные, значительно отличающиеся между собой особенности. Но разумно ли рассматривать какое-либо из таких начал в отдельности как однозначно деструктивное? Могу немного добавить, что ток энергии, идущий из центра всего мира материи, то есть от Творца этого мира, правильнее будет условно обозначить положительным. А все видимые вами плотные объекты в виде всевозможных планет имеют сочетание положительной и отрицательной энергии, где основной является отрицательное. Именно преобладание в бытие такой условной отрицательной энергии во взаимодействии с положительной создает условия, способствующие процессу уплотнения свободных элементов мира материи. А следствием уплотнения являются все те объекты, которые вы становитесь способны фиксировать и познавать. А вот теперь рассмотрим то, что подразумевается под злом. Самого по себе зла во Вселенной не существует вообще. Предрасположенность действовать совершенно неразумно оказалась характерна только человеку, наделенному нестандартно расширенными
чувственными особенностями, которыми он пока еще не научился грамотно пользоваться, что уже не один век вынуждает всех людей претерпевать великое множество страданий. Злом принято называть те проявления человека, которые способствуют разрушению жизненных процессов. Если кто-то пробует провести специфическую параллель, утверждая, что без зла не будет добра, в таком выражении неизбежно будет проявлена фундаментальная ошибка, так как под добром правильнее подразумевать не какой-то особенный поступок, а то, что вообще способно характеризовать нормальную жизнедеятельность. В условиях нормальной жизнедеятельности использование понятий «добро» исчезнет за ненадобностью. Понятие «добро» и «зло» существует только как возможность условно обозначить характер поступков. Где есть правильные поступки, которые способствуют нормальному развитию, и неправильные, способные негативно сказываться на развитии человека. Уверен, вам не составит труда осознавать, что если вы перестанете делать неправильные поступки, то это совершенно никак не сможет способствовать исчезновению правильных. Просто исчезнет необходимость обозначать характер поступков с позиции добра и зла. Однажды люди постоянно будут стремиться делать только те шаги, которые могут способствовать их развитию. Порочность должна быть обязательно изжита. Что же касается неких мистических существ, определяемых людьми как злобная нечисть, то это касается специфических энергоинформационных образований, которые сами же люди и оказались способны создавать. В этом ответе я пока не буду вдаваться в расширение пояснений по этой теме и лишь добавлю, что такие образования не являются самодостаточными. Как только люди перестанут выделять переживания, имеющие агрессивную специфику, то все порожденные человеком такие своеобразные вирусы зла неизбежно станут гаснуть и исчезать. С такой нечистью абсолютно бессмысленно бороться, пока вы верите в ее существование и, что самое главное, продолжаете проявлять хоть какую-то агрессию, даже если делаете это под возвышенными лозунгами, подразумевающими веру и любовь к Богу. В таком случае вы можете только подпитывать эти злобные образования и делать их сильнее. Именно агрессивный энерготок, который способен выделять человек, является питательной средой для всех таких своеобразных, искусственно созданных злобных существ. Также еще следует грамотно осознавать и другое обстоятельство, касающееся одного ложного традиционного представления. Бог не может создавать естество ангела,
который был бы способен начать действовать вопреки воле Бога. Это принципиально невозможно. Так что нет такого могущественного источника зла, который сам по себе устремился бы взять полную власть над вами. Есть только тот, кого создали именно вы, и кому сами позволяете играть в своей жизни ведущую роль. Старайтесь избегать громких, возвышенных призывов, которым вы пока еще испытываете нездоровое тяготение. И стремитесь делать побольше скромных, праведных усилий, основанных на доброжелательности и дружелюбии. При этом, конечно же, не ожидая взамен ничего. Благостных вам дней, друзья. Счастья вам. До встречи.